В Уральске шквальный ветер сорвал кровли и обшивку домов. Местами его сила достигала 28 метров в секунду. В селе Жоножолка Столовского района без крыши осталась школа, а в Женебеке спортзал районного колледжа. Ветер унес и крышу ЦОНа в селе Тоскала. В Уральске повалены десятки деревьев. В разных частях города повреждены линии электропередачи. Деревья падали прямо на припаркованные автомобили. В одном из них находились мужчина с дочерью. Мужчине повредило глаз осколком стекла. В селе Жилаево шифер упал на 8-летнего ребенка. Еще 2 женщины получили ушибы. Пострадавшие доставлены в медучреждения. Все они обследованы, серьезных травм они не получили, находятся направлены на амбулаторное лечение. Единственное, в данный момент в областной больнице находится мужчина, которому попал осколок в глаз.